Якщо вас дратує ваша робота, якщо щось там не ладиться, якщо ви думаєте, що все скінчилося. Якщо ви перестанете тут працювати, тоді наша розмова сьогодні саме для вас. Тому що ми сьогодні поговоримо про синдром емоційного вигорання, про синдром емоційного вигорання на роботі. А поговоримо ми з психологом з Віталієм Сухенком. Ми вас вітаємо. Дякую, що прийшли і розкажете нам про таку наче, страшну і невідому хворобу, як СЕВ. Счет, это... Ну, это вообще-то называется синдром профессионального выгорания. Uh -huh. То есть он связан обычно с любой профессией. И если, так скажем, определить, что это такое, это накопление негативных эмоций в течение, в течение длительного времени и невозможности выхода или разрядки. Тобто, я правильно зрозуміла, на кожній роботі має бути, наприклад, або груша, якась там, боксерські рукавички. або людина, яка не подобається, або можливо така кімната, де треба все зруйнувати, і з молоточком там з якимось приходиш, стрес якийсь прийшов, побив там щось, зруйнував, полегшало, пішов. Працювати. Ну, де то це, ну, в принципі, по ідеї, то да. так. що во многих, наприклад, якщо взяти Японію. вот такая развитая страна, то там есть, например, определенные чучела, определенные... Э, схоже на коревника. Да, да схоже на коревника, <laughs> або на коревники ага. И там, да, люди приходят различными инструментами, наносят какие-то удары Боже, страшные и так люди. далее. То есть... Ну, я не знаю, там, поджигают они их или нет. Ну, то есть, ну, в принципе, у них есть очень такая большая разрядка, но одно, что я понял, это такая страна, которая, скажем так, самурайские эти обычаи, там для них это, в принципе, норма. Не норма да. То есть, для них это для нас шок, это Скажите, шок. Скажите, є... есть такие профессии, которые, например, ну, вразливі, що что могут действительно в категорию риска? Это все профессии, связанные с общением людей то мы с Валентином. Медики. А я думаю, что органы, психологи, социальные работники и так далее и тому подобное. То есть они идут. Вот медики больше всего. То есть там, где приходят очень большой поток людей, приходят общаться. Да, да. Вот, наверное, вот здесь правильно сказать, что те люди, которые иногда закрываются угу. и не дают. То есть отдают именно какой-то профессиональный долг. Но иногда в этих профессиях надо действительно отдать себя. То есть выслушать не только там, например, тот же медик, он выслушает не просто пропускали. историю болезни, угу. а. Он выслушает всю историю предшествующей этой болезни, симптомами и так далее, все подробности в контексте, да, в взаимоотношении с родными, близкими, коллегами. Вот. думаю, краще б я не питал. Спасибо. А як визначити, що людина от страждає СПВ? От якщо я у Олі помітила, він коли ще в неї око сіпається, так? Це можна означати, що вона от страждає цією хворобою? Ну, в принципі, да, якщо находить якийсь такий тик, то це можна уже отнести, но это уже даже не симптомы, это уже определенные последствия того, uh -huh. что происходит, потому что э, ну вообще э, просто у, в, пер, в первую очередь падает настроение, uh -huh. то есть появляется усталость, раздражительность, вот это такие первые симптомы э, начала синдрома выгорания, то есть там есть определенные фазы, сначала идет, например, фаза э, такого идеалистического энтузиазма. То есть это первая фаза, когда человек... Например, вышедший из университета, бросается в работу. Вот я всем сейчас помогу, спасу мир. А через два дня. Вот, очень, очень, очень часто это вот, а вот такая. Я такую, э, скажем так, симптоматику наблюдаю у психологов, у социальных работников, потому что они уже приходят туда, чтобы спасать мир. Угу. Они выходят э, спасать мир, причем они работают э, иногда с довольно сложными клиентами, если работают с психиатрами и так далее с психотиками. Это очень сложная работа. Это тяжело отдаваться, тяжело вообще собрать себя в кучу, глядя на это. И на определенных таких группах, где есть возможность поделиться, вот которые балентовские группы, Балин придумал такие группы, где, например, вот психологи в основном могут, например, поделиться для того, чтобы избежать этого синдрома потому что они это самое, то они просто плачут, они не могут, у них выходит настолько эмоций и так далее, идет переосмысление, они говорят о тяжести этой работы и так далее. То есть это действительно очень тяжело. На каком этапе проходит это чувство, что ничего не хочу, ничего не, не зачипайте она мне уже все набридло, хочу, возможно, что-то изменить? <плак> ну, приходит уже такое, это понятие фрустрация, это третий такой симптом, третья стадия этого синдрома, когда человек начинает э, испытывать равнодушие, э, он долго раскачивается, он, например, с утра не может войти в работу, э, ему нужно больше времени для того, чтобы войти. Э, когда, например, приходит кто-то к нему на, для общения, ну, для, по работе, он долго не может, например, войти в проблему или вспомнить, что он делал дальше, или как э, там скоординировать, или Наприклад, поруководити, дати дать совет. Певна така загальмованість да. організму. Да. Тут да. вранці Потом... погано встає, да. не може mm -hmm. пробудитися. Не встигаю віддихнути за ночь, наприклад. А людина відпочиває нормальну кількість часу, а не встигає, організм не відновлює сили. Да. Так, треба да, збільшити да. відпустку. Е, ну... Але я так розумію, що це проблема також і керівників. Так? Ну, справа в тому, що працівники, які погано працюють, е, означає, що робота ну, стоїть правильно, і керівники мають піклуватися. А якщо в Японії ви казали, що там є гроші, то чому в нас керівники жодним чином не реагують на цю ситуацію? Ну. Тут очень сложно проблем. говорить о том, насколько вот, что делать руководителям. Да, конечно, хорошие руководители, я думаю, что руководители частных фирм, которые набирают работников и, и понимают, языкологи. что... Кавлай. Да, угу. да, то я думаю, что они вообще-то продумывают какой-то. Недаром созданы вот эти вот придуманные корпоративы. Корпоративы, они объединяют, дают такой дух, подъем. И плюс это не просто вот так вот давайте... А с гуртолы это, сближу, это, да, плюс, еще там, плюс это еще обучение, как отдыхать, потому что mm -hmm. иногда люди не умеют отдыхать. Да, человек идет в отпуск, но он не отдыхает в отпуске. Потому что треба еще что-то побудовать, ремонт сделать, <laughs> треба еще сколько сделать, да. встать, да. <laughs> а когда нет вот этой вот смены, то есть ушел в отпуск, на такое ощущение, что дальше, что лучше бы я не уходил. И некоторые люди, например, даже не хотят уходить в отпуск или не уходят. Говорят, у меня все хорошо. И они могут, например, очень долго работать со стопроцентной отдачей, но потом это просто вот сваливает человека, Через а человек рік? оказывается в больнице, угу. например. Если один рик не отпочив, то наступные уже будут по ну, проблемы. Это, в принципе, зависит от того, насколько человек вот вынослив. И насколько, насколько завантаженный да. работой, да. да. так? Да. Дело в том, что вот, например, когда вот, даже есть анекдот э, по поводу того, когда на корпоративе начальник отсутствует, и он постоянно посылает охранника и спрашивает, о чем они говорят. И вот когда люди на корпоративе начинают говорить о работе, это сигнал, что корпоратив надо за заканчивать, потому что это неумение отдыхать. Чем же от, работник піти до лекаря, до психолога и взять довидку, что он хворіє синдромом профессионального выгорания, и чтобы ему как-то пропустить, скажем так, один-два деньки на работе, имеющий такую довидку? К сожалению, нет. К сожалению, нет. Дело в том, что синдром выгорания, эти срывы, они выражаются не только эмоционально, они переходят на стадию физического здоровья. И То есть человек начинает болеть. Начинает болеть, например, из недели в неделю, неделю болеет неделю работает например это начинается очень часто переходит в хронические какие-то заболевания говорится ничего хорошего в этом нет скажем так руководитель может считать о взял там фишку прогуливать работу там когда вот надо там что-то делать то есть вместо того чтобы поговорить например в чем дело что может изменить я вот приветствую иногда такие моменты когда вот в некоторых государственных структурах, э, например, специалист работает в одном направлении, потом его перебрасывают в другое направление. Казалось Совсем бы, не казалось бы, да, кстати, да, вот именно в чем-то даже... Человек, например, ну, там занимался, там, скажу, там, социальным, там, как я, гражданским правом, тут его перебрасывают в уголовное право там, или еще куда-то. Ну, я как пример. Да. Организм Организм перебудоваться, да, на Да, то, что вот такие, скажем так, перемены, Вони выгорания, потому тому що переключается, переключається, то нове треба нарабатывать, я тут нічого не знаю. Угу. Опять же, можна проследить, насколько человек готов вбирати. Якщо він уйшов в стадію апатії, то така уже для нього буде не, не суттєво. Тобто це така гарна порада для кожного керівника. Хочете зберегти здоров'я, хочете зберегти працівника, хочете, щоб він максимально працював. Правильно, керуйте И правильно, в частном, да, да, может, да. перелаштовать его на иншу да, работу. Очень да, очень важно интересоваться, то есть, даже если э, видите плохое настроение, да, пришел какой-то нахмуренный, уже можно поинтересоваться. Это очень, это очень хорошо, это очень важно, потому что тогда можно отследить, что с человеком происходит. Или у него сегодня просто плохое настроение, или если вы наблюдаете что-то изо дня угу, в день да. вот с таким настроением, или ну, иногда просто вот приходит с каменным лицом, настроенный на работу. Ну, вот тоже, в принципе, какая-то динамика настроение должна быть. То есть, ну, или, либо хорошее, либо плохое. С каменным лицом. Uh -huh. Это равнодушие, это со какое-то состояние транса. Человек в состоянии транса копается в себе, но не работает и не отдает. Поэтому здесь очень важно вот именно быть динамичным и вот эту динамику даже пробуждать увидел плохое какое-то никакое настроение да пошути вот опять mm -hmm. же реакция человека на шутку она говорит о том он свойственна да, реагирует mm -hmm. он ему свойственно менять свое настроение он может меняться или нет то есть если человек уже в состоянии апатии или последняя стадия, там последние штрихи фрустрации третьей стадии то он уже и не рассмеют Набо в него Да. да. как кількість людей, яких взагалі, от може, піддаватися, от, <coughs> під вплив, такого синдрому, і чи багато людей, які хворіють на нього. Чи є у когось иммунитет на це? Не, абсолютно, миті ні, нет ни у кого. Нет ни у кого. Якщо мы не следим за собой, в первую очередь, ну если вот говорить о факторах, которые препятствуют синдрому выгорания, это как ни странно, хорошее сбалансированное питание, хороший mm -hmm. отдых, хороший сон, Эмоционный, пешие прогулки, mm -hmm. больше свежего воздуха, э, иметь хобби. Там якісь ну, там, може ходити в спортзал, на какие-то танці, і що куди. Тобто з чим-то займатися. Чем, чем ігри допомагають. А коли ж робити роботу, якщо на роботі не встигаєш, то тому береш ще щось написати, щось підрахувати. То ти про кого під... зараз, Оля? Ну і про ну, себе ще... в тому ж числі. І <рес> ще один фактор того, що якщо ми немоємо роботу на дом. Особенно это несут трудоголики, которые без работы не могут жить. Жах. Не, если работать на ликеру то, в принципе, работу можно. Да, то вот они, нельзя это делать. Надо четко разграничивать. То есть все склали до побачения. Завтра будет Новый да. день, будет день да. для того, чтобы конечно прийти. бывают разные ситуации, когда ну, чего-то надо действительно доработать сегодня, там или завтра. Но так, чтобы уже вот посвятить там целую ночь или или еще полурабочего дня после рабочего дня, это уже ненормально. Это ненормально. В этом случае помогает в принципе планирование, чтобы этого избегать. Ну, например, у меня вот, например, у меня рабочий график остается на работе, то есть, когда там ко мне там звонят в нерабочее время, я могу что-то отменить, но я не могу назначить, потому что вот это мое разделение. Понятно. У меня, скажем так, очень много планирование, я знаю, но ну, я знаю это на работе. Это наступная порада всем. Не телефонуйте с приводу работы после работы, правильно, до людей. Если вы, трудоголик, не, ну, не э, нервуйте, принципе, <laughs> не людей ну, на роботу. В принципе, бывает всякое. Я понимаю. Ну, просто я вот, когда например, мне кто-то звонит или спрашивает, как там можно вам позвонить, записаться, я говорю, звоните в рабочее время. Там, я в рабочее время, буду в такое-то такое время. Я могу, например, вы куда-то и не нахожусь на рабочем месте. И я вроде бы в рабочее время, но я в этот момент тоже уже присутствую на другом мероприятии, и я не могу контролировать тот рабочий процесс, например, кого-то записать. То есть я говорю, позвоните в такое-то время или с такого-то по такое-то, и мы договоримся. Я зрозумила. Блокнот рабочий выкладываем и залишаем на рабочем месте, правильно? Да. Не берем да. ничего додому? Не берем. — Все это еще и Я вообще зале поширенное усвитие. Я что так разумею, не лошадь да, сраждают на выгоряние? — Ну, на жаль, поширенное. Единственное, что статистику мало кто ведет, потому что ведут статистику медики, когда уже человек уже вошел. И они его уже лечат, например, от депрессии, от других каких-то заболеваний, но не от синдрома выгорания. Потому что за синдромом выгорания следят другие специалисты, психологи, психотерапевты, ну, и психиатры. Вас, да? Если уже человек перешел какую-то границу, mm -hmm. пограничное какое-то состояние, и это вышло в какое-то психическое расстройство. Такое. Бывает человек, например, там э, провалы в памяти, или он живет каким-то прошлым, или приходит все время уже. Ну, то есть бывает такое. И, как ни странно, я это наблюдал даже среди своих коллег такое. Так что такое бывает, мы от этого не застрахованы, и никто от этого не застрахован. Даже мы психологи, мы работаем, мы знаем, что это есть. Но hmm. это самое как тяжело для людей, которые не знают, что это есть и что этому... это да да. Да. Mm -hmm. да просто у нас ну как сегодня такое время, что каждый человек уверен, если я не буду работать, если я не заработаю денег, я не обеспечу семью себя и так далее и, и работа идет на износ mm -hmm. понятно, что если оплата там не соответствует или достаточно ну, мала К сожалению, в нашому государстві я знаю, що навіть от, щоб люди не захворіли на цей синдром, потрібно е, така порада керівникам. Це десь я вичитала в яку в, в якійсь розумній газеті про те, що керівник повинен якимсь чином е, хвалити. Працівника це якось стимулює його до роботи. Ну, про премію зрозуміло, що премія всім дуже добра і всім вона стимулює гарно до роботи. Але як от кожного дня керівник може, можливо, такі, давайте випрацюємо поради для керівного складу, для людей, які працюють і повністю віддаються своїй роботі, тобто керівнику поради одні, а працівнику інші. Що ми можемо порадити? Для керівника. Конечно, если. Или для кривного склада, потому угу. что если у тебя в подчинении не пять человек, то понятно, что ты можешь их всех с утра увидеть. А если у тебя 45, то это уже проблематично. Плюс у каждого кревника есть свои какие-то планы. График, да, он может, например, с утра идти на какую-то нараду и не присутствовать с утра и не видеть, например, как начинается день у это самое. Поэтому, конечно же, вот очень важно периодически приглашать на какие-то беседы каждого работника. Угу. Я не говорю там в течение какого-то определенного времени, но когда когда э, коревник, бача каждого, кожного, якшовин хочет увидеть всех, то желательно приглашать. Если есть какое-то починение, ну, есть другой кринный склад, можно им, скажем так, скажем так, ну распоряджи таким Да, можно сделать такое распоряжение, но должно, mm -hmm. да. Но они должны тоже понимать, для чего это делается. Потому что если человек не понимает, ему там навесили обязанность увидеть там своих пять, пять работников с самого утра. Он идет, ну, посмотрел, посмотрел, ну, все нормально. На месте да. есть. Да. хоть и в дизнатости, все на месте. Так. <свят> <свят> да, да, потому что это не с тем связано, что все ли на месте. Именно увидеть э, изменения что происходит, как человек настроен и так далее. Просто настроение посмотреть, потому что от настроения можно тоже зависеть, как человек будет работать. А если мы работаем с людьми, то понимаем, что э, если человек плохо начинает работать, например, у него уже раздражение идет на, на тех людей, которые к нему приходят, этот человек уже не может работать. Он будет, звильнять. Говорит, ну, звильнять, да, можно ну, а и... наш тоди в своей проблеме... Не факт начинает да. зануриваться и сама же съедать себя. Не тут факт, тут что допомога. этот человек пойдет дальше, вот такой раздражительно-агрессивный, пойдет на другую работу и будет там хорошо работать. Не факт, потому что э, только какой-то процент, там 10-15% из таких людей, которых увольняют, как-то могут встрепенуться и начать там работу в каком на каком-то другом поприще. А остальные просто вот уходят, особенно если это мужчины, mm -hmm. которые, например, если женщина, например, Що діляться как-то, мужчини не діляться ані от раз і uh -huh. в бутилку, uh -huh. причому какого-то гольного напідка. Чоловіки в нас балакутіші ніж жінки. А скажіть, а якщо, наприклад, є вот така проблема, людина сама починає боротися з нею, вона розуміє, що щось відбувається. А допоможе можливо зміна професії, зміна колективу, зміна можливо якихось життєвих таких принципів, устроїв. Я думаю, да. Можна, можна. Ну, це все, все обично важна наприклад, обговоритися спеціалістом, психологом або психотерапевтом. И можно тогда выяснить, что для человека будет успешным, например, или каким-то выходом вот из этой ситуации. То есть обсудить и увидеть. Потому что для кого-то может просто направление работы, для кого-то смена какая-то в жизни, а кому-то действительно надо поменять работу или место работы, или коллектив. Тут, тут, а тут, яка категорія тут... людей от, найбільш така, можливо, ну, піддається впливу саме цього синдрому? Це молоді люди, це люди середнього віку чи більш старших? Синдром виграння не вибирає Молоді, Молоді, понятно, у них ага. більше життєвих сил, вони дольше держаться на плаву. Uh, опять же, если говорить о пожилых, uh, то они больше консервативны в каких-то вещах, ну, и они, например, они да, они не дают возможности каким-то другим, то есть если молодой человек берется за все, потому что ему все интересно, uh, например, пожилой, он будет там, отсеивать какие-то вещи, mm -hmm. там. «это я не должен делать» и так далее. То есть вот эти вещи. Получается, вот средний возраст, он больше всего подвержен, потому что это как раз период между, когда силы молодости заканчиваются, и, а консервативные взгляды еще не, не, не укоренились, еще вот, не создали какие-то границы, в которых, которые можно очертить себе и не выходить, и таким образом сохранить себя. Ще є якісь поради працівникам? От колись в нас була в гостях організаторка свят шоу свят, і вона сказала, що кожного ранку потрібно заходити до керівника з шоколадкою і так починати свій робочий день. Ну, тоже хороший, да, потому что... Для кого? шоколад Ну, тут для всех. Дело в том, что вот недавно в Библии написано, что Иисус говорил, что счастливы те, которые дают, они принимают. Угу. В принципе, хороший. Но, опять же, ну, для большинства он хороший. Я не могу сказать, что для всех, да, что это должно быть какое-то обязательное. Но можно заходить не обязательно с шоколадкой, а за зайти с каким-то хорошим настроением, с улыбкой. Это тоже будет... Это тоже вот какой-то такой момент, когда и Ти реагуєш на це, даєш собі хороший заряд, хорошого настроєння, і руководителю стимул навіть до перемоги до якоїсь да, вам. Ну якщо найголові... у нас у руководітелях почти много людей, то читаєте, яка очередь буде стоять <рес> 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 на бізнес. <Який> сплав, <рес> <у нас>? <рес> <рес> Зуміщаща, ми дякуємо вам за те, що прийшли до нашої Спасибо. студії. А, нагадаю, що ми говорили з нашим гостем про синдром професійного вигорання. Тож, якщо ви не хочете вигорати професійно, дивіться нашу програму далі.